В селищі Пісачін 30 жовтня було проведене виїзне засідання громадської ради при Харківській районній державній адміністрації. Засідання поділене на дві частини. Головні питання, що таке громадська рада, навіщо вона створена, проблеми та шляхи її вирішення. Друга частина виступ молодіжного академічного симфонічного оркестра «Слобожанський». Що таке громадська рада? Громадські ради. При органах виконавчої влади, тобто при адміністраціях, міністерствах, утворюється відповідно до розпорядження кабінетами міністрів. Хочу вам сказати, що склад нашої громадської ради 32 члени плюс уповноважений представник від адміністрації це Казаков Олег Євгенович. І сектор з внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю. Вікторія Сергіївна Войтенка, тут присутня, будь ласка, це вона. Дозвольте вас ознайомити із складом громадської ради. Голова громадської ради Солезньова Тетяна Павлівна, це я. Я маю двох заступників. Костецький Артем Сергійович і Гомонюк Микола Іванович. Секретар громадської ради Таранова Світлана Миколаївна. Громадська рада утворила сім комісій, які е, аналогічні комісії нашої районної ради і мають майже ті назви. Крім е, Костинського Артема Сергійовича, е, хочу вам назвати Кисіль Віктор Васильович, голова бюджетної комісії, е, Шевчук Анатолій Арсентієвич, е, голова комісії з питань ЖКХ, реформування ЖКХ. Людмила Григорівна Кисельова, вона зараз трошки відсутня, це заступник комісії з питань допомоги підприємництво. Е, Олександр Володимирович е, Власенко, е, представник громадської організації Добра воля. Е, Олег Анатольович Ковтун, е, це, е, Дубровін, Дубровін, вибачте, це представник громадської організації е, інвалідів. Громадська рада систематично отримує навчання, приймає участь в семінарах, які проводяться в Києві. Був на цих семінарах Кастицький Артем Сергійович, була, бувала на них і я. Зараз ми проводимо громадську експертизу по трьом напрямкам, в тому числі по одному з ваших Пісачинських. Це Режонський парк. Ми тісно співпрацюємо з головами комісій при районній раді також заступниками голови адміністрації відповідних напрямків. Хочу вам сказати також, що до складу нашої громадської ради мають право увійти представники любих громадських організацій, окрім партійних, ніякі партії не присутні в цій громадській раді. Склад нашої громадської ради надзвичайно, як вам сказати, яскравий. Тут є представники і громадських організацій, і об'єднань роботодавців, підприємців, союз інвалідів, союз афганців, чорнобильців, незалежні змі, профспілки, залежні і є такі незалежні профспілки. Є також представництво жіночого напрямку, екологічні організації. Тобто про що це говорить? Щось все більше і більше людей розуміє, що Впливати на адміністрацію, впливати на органи виконавчої влади і на прийняті рішення не можемо. Влада все більше і більше розуміє, що тісний зв'язок з е, громадськістю просто необхідний. Коли ми створили цю громадську раду, адміністрація нам сказала, що це дуже добре, бо ми під час не знаємо, що там робиться на містах. Ви нам будете доносити цю думку. Саме для цього ми Я е, без ложного е, похвальства. Скажу, що на нашій харківській землі. Это у нас самый дееспособный орган. Ребята действительно очень хорошо работают. И это совершенно новый, новый механизм, новая организация. Поэтому э, я просила бы населения поверить им и поддержать. Для того, чтобы люди могли наконец-то разобраться, что происходит, как дальше жить, как защитить себя, свою семью, свой поселок, как создать условия благополучной жизни. И мы прекрасно понимаем, кроме нас, если мы это делать не будем, никто не будет делать, никакой дядя не придет. Сегодня очень важно, чтобы люди поняли, зачем нужны эти органы самоорганизации населения. Зачем нужно создавать в многоквартирных домах, в многоэтажных домах органы совладельцев этого дома, органа собственников. Я вам скажу, нет у нас другого пути. Нет, те механизмы, которые нам остались в наследство от советской системы, они уже давно-давно не работают. То, что сегодня есть, оно не работает или работает на себя, то есть работает на власть, работает на администрации, работает на конкретно каких-то людей, совершенно не только не принося людям пользу, а наоборот еще чиня зло. Власть предполагает, видит процесс развития в своем ракурсе и что-то для этого делает. Создав, создавая при чиновниках свои организации общественные, устраивая свои советы, ваш совет – это исключение. Это очень хорошее, доброе исключение, которое действительно работает для вас, на вас и много для этого делает. Для того, чтобы за вас не принимали какие-то формирования общественные решения, которых вы не знаете, от вашего имени потом не выносило правительство какие-то постановления, которые э, мешают вам жить. Значит, хотите, не хотите, а вам необходимо включаться в эту работу. Активные граждане, которые будут представлять вас, они будут разрабатывать программы, которые необходимы вам. Это освещение улиц, это ремонт дорог. Это э, где-то необходимо решить вопросы с медицинским обеспечением, э, с фармакологическим. Э, то есть любые проекты, которые вы сами, вы сами же можете создавать. Так вот, эти люди, представители ваших комитетов, будут присутствовать на сессиях, выступать на них с правом дарачьего голоса. Но я вас уверяю, я пять лет возглавляла комитет квартальный в городе Харькове, и я знаю, нет вопросов нерешаемых. Всегда, абсолютно всегда можно найти пути. Если человек бизнеса или человек хозяйственной структуры не может прийти решить вопрос, не занеся туда взятку, никто с меня никогда даже не пытался получить ни одной копейки. С одной стороны, они боятся отказать, потому что шатается их кресло, потому что э, органы, вот эти комитеты, они обращаются за непосредственно при разработке своих ваших проектов улиц домов, непосредственно, за экспертизами в соответствующие институты и с вас денег не возьмут, я знаю, как это делается. Вы обращаетесь к депутатам, к бизнесу, к спонсорам, которые будут финансировать. Это называется кооперационный проект. И вот ваши комитеты и выступают инициатором вот этих проектов. Сегодня есть наработанная практика и лично у меня. Никто взяток в этом случае не берет. Чиновник очень боится за свое кресло. И он будет делать вид, что сильно старается вам помогать. Во всяком случае, мешать не будет. Поэтому вопросы на местах можно и нужно решать. А спасибо велике Тетяні Василівні за інформацію. Зараз інформація про об'єднання співвласників багаторівневих будинків надасть нам голова правління ОСББ мрії міста Марефи Світлана Миколаївна Таранова. Я з точки зору практики, которая сложилась в нашему ЖД Мрея. Я живу и работаю в поселке Селекционный Харьковского района. Всю жизнь прожила в этом поселке. Знакома с проблемами нашего жилья. Наша ОСМД Мрия создана в 1997 году. Оно было создано в числе первых ОСМД, которые создавались на тот момент на основании закона по ОСМД. В нашем ОСМД насчитывается 9 домов многоэтажных, 432 квартиры. Головой правления ОСМД меня избрали в этом году в марте месяце, и вот с марта месяца я работаю. Хотя с проблемами этих, нашего жилья я знакома очень плотно и давно. Что я хочу сказать, что для эффективной работы ОСНД нужно, чтобы рядом была команда. А команду это представляет правление, которое избирается населением поселка. Конечно, опыт работы нашей команды показывает, что не все люди, избранные в правление, действительно хотят что-то изменить, и профессиональный уровень этих людей тоже не отвечает еще пока тем требованиям, как члены, членам правления, которые действительно должны быть локомотивом работы ОСНД. Сегодня Татьяна Васильевна сказала, и мы все прекрасно знаем, что государство все проблемы по содержанию жилья сбросило со своих плеч. Программа реформирования ЖКХ до 2014 года, которая принята правительством, она сегодня пока не работает, потому что денег вот в этом году на ремонт домов не выделено практически ничего, потому что вы знаете, в каком состоянии принят был бюджет в декабре месяце, в конце года 2010, -го, поэтому денег на содержание на капитальный ремонт домов не выделено чтобы содержать жилье в нормальном состоянии, конечно, нужны большие деньги. Нам жилье было передано, ну, оно не передано, но в принципе у нас сегодня находится на балансе службы заказчик, это коммунальное предприятие городского совета. И поэтому я считаю, что главным для эффективного управления жильем нужно, чтобы жилье находилось на балансе ОСМД. Сегодня я хочу сказать, что вот сознание наших еще жильцов, собственников многоквартирных этих домов, оно сегодня еще находится на том уровне, когда государство обеспечивало содержание жилья. Мы сегодня не все понимают, люди, что это частная, та же самая частная квартира, которую государство дало бесплатно в пользование жилью, то есть собственность дала жильцу. И вот переломить сознание людей в том плане, что это наше сегодня, что только мы сами с помощью организации вот таких органов самоуправления населения, созданием ОСМД, таким образом только, что мы можем сегодня содержать свое жилье, потому что помощь от государства получить практически невозможно. Ну, я желаю, чтобы в вашем поселке, я знаю, что тоже есть ОСМД, успешной работы и чтобы эм вот эти органы самоорганизации населения приносили большой эффект и удовлетворяли эти наши потребности. Хотел бы поблагодарить на начала всех тех, кто сегодня пришел. Спасибо за то, что провели активность. Действительно, все начинается с таких маленьких вещей, с таких маленьких примеров, с этих же бутылок мусора, с этих окурков, которые зачастую мы не задумываясь, выбрасываем на улице. То есть хотел бы еще раз... Попросить каждого действительно, начинайте с себя, и пока есть, каждый из нас не изменит свое отношение к происходящему, никаких изменений не будет и говорить об этом не придется. Для, для примера, недавно мы были на встрече с послом Евросоюза, и как раз он рассказывал, делился опытом как это все происходило в Европе, рассказывал, и как там живут люди. И, например, он привел такую информацию. В Швеции среднестатистический гражданин состоит в трех общественных организациях. И он сам в ответе действительно за то, что происходит на его земле, возле его дома, а он сам в ответе за тарифы, которые формируются. И для сравнения, вот как живем мы, и как живет Европа, как живет Швеция в частности. То есть обращаюсь ко всем тем, кто пришел, надеюсь, этот принцип понятен, то есть пока мы что-то не сделаем для улучшения собственной жизни, пока мы не изменим немного свое мировоззрение и не заложим маленький кирпичик в фундамент гражданского общества, то к сожалению, все будет оставаться так, как и есть, и правового государства не выйдет. Я хотел бы воспользоваться случаем, пов... всех поздравить э, с Днем Освобождения Украины. И автомобилист это очень распространенная профессия, я тоже в принципе автомобилист, я закончил автодорожный университет. И поздравить еще и с этим чудесным праздником. Всех я вас. хотел бы сказать кілька слов. Мы з вами на початку долгого шляху. Шляху складного, який так чи інакше нам треба пройти. Нам, це всьому суспільству, і владі, і громадським організаціям. Тетяна Васильівна сказала, що іншої альтернативи немає, ніж створювати органи місцевого, самоорганізації населення. Насправді ви самі говорили, що вони є, тобто або органи створюються самі. Або прийдуть підприємці, бізнесмени, які куплять, умовно кажучи, ваш будинок багатоповерховий і зроблять з нього прибутковий проєкт. Тобто поменше вкладати, побільше отримувати прибутку. У тобто, вас сьогодні в цьому красивому уютному залі, сьогодні вперше в Пісачині пройде концерт симфонічної музики. А пригласив нас всіх сьогодні сюди, замечательный человек, житель Пісачина. заместитель главы общественного совета, глава общественной организации «Добра воля» Костецкий Артем Сергеевич. Общественная организация «Добра воля», созданная в 2009 году, активно занимается благотворительной деятельностью, помогая детским домам, а также принимает участие в организации культурных и спортивных мероприятий в 2010 году в Песочине прошел праздник, спортивный праздник для молодежи. Лично Артем Костецкий принимает активное участие в жизни поселка и приобщает жителей к культуре. Сегодня мы хотим вам подарить праздник симфонической музыки. И очень надеемся, что сегодняшний концерт подарит вам много тепла, и, конечно же, вы получите приятное настроение. И такие концерты станут традицией для жителей Песочина. И сегодня у нас еще есть один замечательный повод для праздника. Сегодня празднует свой юбилей организатор этого концерта Артем Костинский. Мы и и с наилучшими пожеланиями передаем слово музыки. Откроет наш сегодняшний концерт музыка Жоржа Безе. Для вас прозвучит увертюра в опере «Кармен». Исполняет молодежный академический симфонический оркестр «Слобожанский». За дирижерским пультом заслуженный деятель искусств Украины Шалико Полтаджан.